Бля, что-то вообще не помню. Ее то вообще, да, мимо, блядь, так чисто показали на полсекунды. Ладно, окей, допустим. Порт подан. Ага, Но я же отпустил цепь. пощадил нас. Из-за женских воплей отказываешься от амбиций? Ну да. Ты так наивен. Ладно, отплываем. Не так, отец осуждает, да. Ну, бля, потому что не все, как ты, детей спавнить могут, типа, знаешь, у нас дети по-другому рождаются, а не как у тебя, блядь, брунькованием, блядь. Вообще охуевший, не отец, блядь. И, конечно, у тебя, блядь, весь корабль в сыновьях. Мы отправимся в великое путешествие, о котором ты даже не мечтал. Младший брат. Младший брат. Ты так уверен, Белокичитян? Белокичитян?